дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня у нас 24 июня. Я приехала на пляж Венера. Замеряю водичку. Водичка 24 градуса. Сегодня пасмурно и пошел дождик. Ай-яй-яй. Народу на пляже много. Капает немножко дождик. Люди испугались маленько. Спрятались под зонтики все. Переместились под зонтики. Море такое сегодня волнуется. Но волны не очень большие. Температура воздуха сегодня 27 градусов. Водичка 24 градуса. Сегодня у нас маленько пасмурно. Вот такой пляж Венера. Возле берега немножко водоросли есть, а дальше туда нормальная, водичка чистая.